Многие полагают, что зебра – это белая лошадь в черную полоску, так как у зебр белые животы. Однако исследования зебр на эмбриональной стадии показывают, что фоновый цвет животного именно черный, поэтому зебру правильнее считать черной в белую полоску, так как черные полосы обуславливаются генетическим процессом селективной пигментации, наличием пигмента. Следовательно, черный цвет – основной пигмент, а белые полосы являются его отсутствием.